Я жду появления на рынке Украины лежачих автобусов. Вот я не понимаю, почему до сих пор нету лежачих мест. То есть, да, там у нас есть спинки, отскидываются. Но почему не сделать? Вот, я насколько знаю, вот в Юго-Восточной Азии это распространено. Там во Вьетнаме, вот там, вот, в Таиланде, вот в тех странах. Но почему, ну грубо говоря, вот как в поезде, да, ты едешь, все, у тебя там за шторкой такая кровать, все, ты себе едешь. Ну понятно, что там меньше будет мест. Ну, мне кажется, очередь будет за такими. Mm -hmm. Будет однозначно. Поездил, да. ну, так будет стоить, допустим, 60. 200 а, евро. А так будет 150-200 да, стоит. Ну, у тебя будет 0. полноценная. Да, ты как бы видишь, ты приехал отдохнувший, тебе надо восстанавливаться. Ну, это супер, как бы. Это Плюс идеально. на рейсе там уже, чтобы, ну, допустим, отбить деньги, можно ввести там, бортовое питание. да, Ну, как mm -hmm. в поезде ты же едешь, есть этот проводник, у которого там чай можно, вафельки купить, что-то, перекусить. Вагон-ресторан ну, вагон ресторан прицепить. Вместо прицепа для чемоданов сделать вагон прицеп, там, чтобы можно было покушать.